Доброго дня, з новим роком вас, поздравляю. Ви про мене слухали про да, да? А, Спрашивали в Viber, будет ли сегодня. Так, добре. Познайомимося з вами, Єгор Федоров. Федоров так? Вперше приймаєте участь, сьогодні, перший турнір Нового року. Нового, так. Да. Я до цього приймав два, в участь в минулому в місяці. А где? На каких? На А, здесь, да, в теннис -холе? да, да, я три месяца теннисом занимаюсь. Я только три месяца не пришел на теннис. И вот так. Играю в а привел вас кто? Как вы начали играть в теннис? Так. Я с Ирой тренируюсь, тренерша. Так, Привела. хорошо. Ну так, а как пришли? Кто вам первый раз дал ракетку в руки? Я все життя занимался футболом. Так. Я не мог заниматься теннисом. у меня была такая детская мечта, которую я не мог выполнить. Я был в футболе, потом занимался боксом, а потом уже... Вошел. И боксом? Что же раньше не сказали? Я это думаю может, чуть подальше. Или вы сегодня добрый? Подождите... Да, да скажите, амрили раху теннис, реализовываем. Так, то вы сами, никто вас не приводил, пошли, купили ракетку, да, и сами стали... Вот, а, а, девушка тренируется. Да. Футбол играли где, за какую команду? Мне... В Днепер, не про Катарский, да, в ДФЛ, в футбольный игрок. Так. Да, был в Динамо, в РФК. Да. Так. А потом закинчив карьеру, поехал в Польшу вчитаться. Уже около 16 лет было, дефал закинчивался, да. я в вчитаться и уже поехал на навчание. А сами вы родом из Винницы? Из Винницы. Да. И начинали здесь играть в футбол, да? да? В... А кто тренер у вас был первый? Гандаржи Александр. Гандаржи Александр также. Да, да. Но он также проводит турниры, турниры? от МОСТ. Да, да. что я также в теме и в футболе также они приводят Панчука держи, у нас Так, то в Ниве во сколько играли лет? Мне... Нива для меня родная команда, если вы, может быть, не знаете, кто-то может еще. Вот. За Ниву я... С 9 до 16 лет. Так. Потом, значит, Нива что была в другой лизе, я начал заявку потраплять. Так. Ну, первая команда, но э, ну, перестал так, по какой-то причине, травмой или сами? Ну, Уважение просто было вчитаться с батьками тогда, я так и принял, что ага. лучше учеба, чем профессиональный спорт. Перспективы, наверное, не было, да, ну, в, да, в да, футболе? Ну да, да, потому что Пашка был тогда, тогда было совсем меньше умов, чем сейчас, тогда не было таких турниров, Атмоса еще не было, это был ага. 2016 год. Ага. И тогда же турниры в Атмосе не было, тогда было набогато меньше, набогато меньше умов, даже, чем сейчас. То есть, -то, тогда и школа не была на иншем уровне, на большинском уровне. Так вот, и... А зараз все прогрессует. Ну... Так, первый ролик.